Я уже готовлюсь к осени, и вот что хотелось бы обновить для наших выездов в лес. Первое – это хорошее термобелье. Без него мы не выезжаем даже летом. Утром у воды бывает настолько прохладно, что без дополнительного слоя одежды просто никуда. Второе – это новое худи. Хотя у меня их и так много, но осенью особенно худи становится моей любимой одеждой для уютных вечеров у костра. Третье – термокружка. Без нее я не выхожу из дома даже в обычной жизни. Моя уже честно отслужила свое, поэтому очень хочется найти новую и качественную, потому что горячий чай в лесу – это отдельный вид счастья. Четвертое – термоноски. И вот тут мне особенно интересно, они действительно так хорошо работают или это просто хороший маркетинг? Пятое – непромокаемая куртка. Осенний дождь обычно приходит без предупреждения, поэтому лучше быть готовой заранее. А что бы вы обязательно добавили в этот список? Буду рада вашим советам.